В Северной Осетии обнаружился мальчик с удивительно тонким слухом. Всем игрушкам на свете пятилетний малыш предпочитает музыкальный инструмент – осетинскую гармошку. Чтобы сыграть мелодию, ему достаточно услышать ее всего лишь один раз. Наша съемочная группа отвезла мальчика-самородка на прослушивание к народной артистке Северной Осетии. Чем закончилось знакомство, знает Наталья Слохова. Смотрите и удивляйтесь. Это гармонь с ножками на самом деле Алик Томаев со своим инструментом. Изо всех сил растопыривает пальчики, чтобы взять нужный аккорд. И старается пошире растянуть меха. В обнимку с гармошкой пятилетний ребенок может сидеть часами. Никаких нот и текстов песен. Игре на инструменте мальчика никто не учил. Все мелодии он подбирает сам, на слух, по памяти. А в стакане тарелка. Я его за усики, я его меня за трусики. Репертуар пополняется сам собой. Частушки с утренника в детском саду, танцевальные мелодии со свадьбы. А народные песни в концертной обработке с экрана телевизора. Мальчику достаточно просто услышать новый мотив. Фальшивые ноты отсеиваются тут же. Чтобы мелодия зазвучала уверенно, хватает пары попыток. Послушать крохотного музыканта приходят не только родственники и соседи, но и жители окрестных сел. Для гостей Алик играет охотно. Впрочем, с таким же азартом он растягивает гармошку и в полном одиночестве. С утра встает, в пижаме садится за гармошкой. В садик его мы выгоняем практически, он не хочет в садик ходить. Оттуда приходит, тоже садится за гармошку, в куртке, в сапогах. Как только заходит в двери, сразу с гармошкой. Но теперь он к садик начал чуть-чуть лучше ходить, там ему тоже гармошку предоставили, чтобы он целыми днями занимался. Нереальная для пятилетнего ребенка усидчивость объясняется просто. Гармонь для него лучшая и самая желанная игрушка. Так играючи Алик выдерживает нагрузки, ставшие бы пыткой для любого его ровесника. Инструмент родители купили старшим сестрам Алика, но девочкам больше по душе занятия танцами. А игра на гармошке им кажется делом скучным и трудным. За полчаса игры у них сразу позвоночники болят, они руки болят, все у них болит. А музработник так и объясняет, что это потому, что он с детства этим занят, так что ему это не сложно. Он как бы играючи, целыми днями может с гармошкой. Диск с записью концерта народных исполнителей для Алика самая дорогая вещь в доме. После гармошки, конечно. Следить за своими кумирами он может часами. Знает имена всех артистов и во всем старается им подражать. Заветная мечта мальчика – играть на настоящем концертном инструменте. Сбудется она уже завтра. В гостях у Алика народная артистка Северной Осетии Марина Хутугова была сотни раз. Правда, только на экране. Теперь Алик в гостях у Марины во Владикавказе. Нарядный костюм, бабочка и юный музыкант готов к индивидуальному прослушиванию в неформальной обстановке. Вот, да. Вот каждый мелизм и каждый форшлаг даже, он это все вот путем языка, с помощью языка может это воспроизвести. Это чудо. Наконец-то знакомство с настоящей концертной полутонкой. К новому инструменту Алик приноравливается за несколько минут. Любуется блестящими клавишами, пробует сыграть несколько мелодий и неожиданно запевает детскую песню, исправляя ошибки сразу во время исполнения. Вот я ему сейчас дала в руки полутоновый инструмент, и, конечно, сходу басы, уши слышат, ну, буквально. Он практически даже не может играть грязно, нечисто. Вот он настолько все схватывает, да. И полутонами тоже сразу сориентировался и в басах, несмотря на там где-то 100 басов, а в такой диатонической 10 или 8. Вот. Он моментально справляется. Абсолютный слух от природы и тяга к народному инструменту уже сыграли свою роль в жизни мальчика. Теперь Алика ждет новый этап – занятия с профессиональным педагогом и концерты на большой сцене. В планах Марины Хутуговой выступить в дуэте с юным музыкантом уже этой весной.
Наталья Слохова, Тамерлан Карсанов, Владимир Сокуров, Алан Сибетов. Новости культуры. Северная Осетия.